Типа сейчас мы сидели, просто я дозорила свою часть, вещи наша советница просто собирала паттер или дозор, уже не помню. Сейчас. Ну, короче, там что-то собирала. Вот. И два котенка случайно заговорились. Ну, они не сильно заговорились, а случайно сказали два слова. И Ви еще сказала: а что, котята подстилок захотели? Хотя кто хочет подстилки? Тут, короче, хотел бы похвастаться. Типа я докачала 4 до окраса, до 4 лун. Я всегда оставлю что-нибудь, типа на кон, чтобы добить. Все, кстати, у меня любимый код активность. Да, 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 да. Типа ICP-шка, обычная гифка. Что еще нужно для жизни? Еще я забыл, если я найду сейчас, то я вам обязательно покажу. Сейчас в ветре и в любых племенах сейчас появились какие-то костюмы, но не такие вот типа хэллоуинские. Да. Так, типа, я не нашел этот костюм, но я нашел типа фотки, скриншоты этого окраса. Вот. Еще кто-то скринил. Вот. А на этом все.